Мой прадед Шиндер Герш Аронович приехал в Одессу из Балты. Он соблюдал шаббат и говорил на идыш. Я ношу его фамилию. Фамилию, подобающую одесскому артисту. На моей свадьбе он сказал бы мне «Мазаль тов, Феликс». Это еврейское пожелание счастья и удачи. Ах, я могу только представлять, как гордо и красиво звучало бы из его уст «Мазаль тов». Сейчас будет музыка, которая звучит на каждой кошерной свадьбе. И я хочу сказать вам от всей Одессы мамы «Мазаль тов, мазаль тов, мазаль тов».